Чтобы стоять – иди, чтобы идти – беги, но не от тени, а к свету внутри. Я вижу, природа внемлет тебя и бережет. Я слышу, ты понимаешь язык всех слов. Ты зришь глубоко, в самую суть, дышать так легко, растворяя всю муть. Путь вверх и вниз оба важны, реки бурными иногда быть должны. Присмотрись, земля многолика, гаснет свет, если сердце закрыто. Как вода стань текуч, видеть ясно пронзающий луч, солнце подскажет, что делать. Тьма и свет нам песню пропела. Пламя учит источником быть, по теплу и свету не бороться, а плыть.